В Уфе в эти дни проходит первенство России по греко-римской борьбе среди спортсменов до 16 лет памяти Владимира Бормана. Это заслуженный тренер Советского Союза. Именно об этом поговорим в программе интервью. Здравствуйте. Я представляю гостя. Это олимпийский чемпион по греко-римской борьбе Алексей Мишин. Алексей Владимирович, здравствуйте. Здравствуйте. Но вы у нас не пропускаете крупные турниры по борьбе, которые проходят в Республике Башкортостан в целом. Чего ждете от нынешнего первенства России? Ну да, я уже на протяжении 3 лет, как ушел официально из спорта, часто гость в Башкирии и в Октябрьске, поэтому для меня приятно посещать и приезжать, и тем более, когда приглашают на такие крупные соревнования, я считаю, первенство России до 16 лет, где принимают около 500 участников, и действительно это отборный чемпионат мира или Европы, я точно сейчас не могу сказать, это действительно престижное соревнование, поэтому посетить как гость я с удовольствием согласился. Спортсмены до 16 лет, что они могут показать в этом возрасте? Какая у них борьба? Зрелищная или больше тактика? На что делается упор? Скорее всего, до 16 лет борьба более зрелищная. Почему? Потому что спортсмены еще каскад приемов, они еще тактика, стратегия не разработана, они лезут во все приемы, куда только можно. Это такой самый возраст, он именно начинается с такого, что человек формируется, и уже следующий, допустим, год они попадают в молодежную сборную, где уже с ними немножко получше начинает работать. Поэтому до 16 лет у них такая борьба, она, я бы сказал, интересная. Можно в этом возрасте уже спрогнозировать, ждет спортсмена большое будущее, или все-таки через пару лет он уже закончит? Нельзя прогнозировать, потому что борьба это такой вид спорта, что сегодня ты на коне, завтра ты травмировался и можешь уйти из спорта. Поэтому это первый толчок во взрослую команду. Себя помните в этом возрасте? Да, конечно, в 16 лет мечтал стать чемпионом России и попасть на чемпионат Европы в свое время. По юноше у меня не получилось, поэтому пришлось ждать молодежного возраста. И уже по молодежи я уже попал на чемпионат мира и Европы. Уже тогда думали, что станете олимпийским чемпионом? Грезили где-то? Нет. Единственное мое желание на тот момент было познакомиться с теми олимпийцами, которых я смотрю по телевизору, как это Александр Карелин, Искандарян, Дагучиев. Да. Мне было просто для счастья попасть просто в команду, с ними тренироваться. Я не думал ни о олимпийских. Это уже потом все с годами приходит, когда поэтапно идешь к своей цели. Первенство России проходит в Центре спортивной подготовки. Вы уже были на этом объекте, видели. Как оцените комплекс? Да, я был на этом объекте, очень понравилось, потому что большой просторный зал, 3 ковра вмещает много зрителей, даже есть 2 ковра для разминочных, что важно для спортсменов, что перед тем, как выходить на ковер, показывать свои качества, нужно размяться хорошо, есть возможность размяться, поэтому зал действительно хороший, не каждый, регион может похвастаться таким залом, поэтому очень приятно, что тем более 500 человек народу приехал на этот чемпионат, вся страна приехала. Действительно разместить столько людей, нужен хороший зал, и он у нас существует, поэтому это хорошо, что он есть. Давайте вспомним Кубок России, который проходил осенью прошлого года у нас в столице Башкортостана, в Центре спортивной подготовки. Я предлагаю посмотреть небольшой видеофрагмент, может быть, мои коллеги-режиссеры подключат это видео. И всегда, это вы сейчас во время интервью спокойно, так степенно рассуждаете, но мы-то вас видели в спортзале, и у вас эмоции бьют через край. И вы можете и с судьей поспорить. Я помню, как на одном из турниров вы говорили, нет, это неправильно, засудили и прочее. Да, это было на Кубке России, я ругался. Да, мы можем это видеть сейчас. Почему? Почему возмущались, почему ругались? Была спорная ситуация, когда наш спортсмен из Мордовии боролся, и судьи то ли не увидели, то ли специально не увидели тот момент, когда наш спортсмен бросил, да, и этот момент нужно было, конечно, остановить и объяснить судье, что нельзя так делать, и поэтому вышла такая спорная ситуация. А после поединка, когда наш соперник, наш спортсмен все же выиграл, я все же подошел к главному судье соревнований и сделал замечание, что, пожалуйста, можно потактичнее судьям объяснять, что где-то они не правы. Но это было настолько эмоционально, что потом я успокоился, извинился и сказал, продолжайте. То есть в любом случае вы ведь были правы для того, да, что... я был прав с моей точки зрения, был не только я прав, там ползала кричала. Я понимаю, когда я один кричу, и, допустим, меня зал не поддержит. А здесь уже зал весь накалился, да, действительно, И я просто единственное не хотел, но я включился. Слушайте, вы часто так включаетесь, и это по моим наблюдениям, это только на тех соревнованиях, которые у нас проходят здесь, в Башкортостане. Часто на других состязаниях приходится так включаться? Практически всегда.
Если вам честно хочу сказать, я неравнодушен к борьбе и неравнодушен к своим ребятам, потому что я знал, что в свое время, когда я боролся, меня где-то засуживали, и за меня некого было кричать, кричал тренер. И мне как бы хотелось, чтобы кто-то из наших руководителей, кто-нибудь вот пошел, там, помог бы, да, и мне все время хотелось, но не было никого. И вот сейчас я сейчас оказался на месте тех руководителей, да, и мне просто хочется объяснить судье, доказать. Некоторые, бывает, не видят или не хотят видеть. Вот приходится им вот жесткой или в спокойной форме объяснять, что нельзя так делать. Потому что это же ломает судьбу спортсмена. Он же может психологически подорваться от неправильно. Или, допустим, спортсмен может проиграть, вылететь или выиграть, пойти дальше. Понимаете, здесь бывает цена медали. Можете вступиться не только за своего спортсмена, а, допустим, за другого, если видите несправедливость по отношению к нему? Один раз на турнире здесь, на Бормана, я вступился за парня. Приехали, я не помню, какая сборная, то ли Армения, то ли еще какая-то, и боролись с башкиром. И получилось так, что помогает башкиру. И я просто сидя там рядышком, просто выкрикнул, что нельзя так делать. Они же наши гости, как бы это. И судья сразу немножко стали лояльно судить. Понятно, что башкир потом выиграл. Он там добрал, все было хорошо. Но изначально они же гости, и они приехали так сдалека бороться на турнир. И вот их стали засуживать, тоже неприятно. Как бы они в следующий раз могут не приехать. А когда судья начинает уже честно судить, и возможно, сам башкир, ему стало стыдно, что как бы ему помогает в родных стенах. И он разозлился и выиграл соперника. Часто приходится вмешиваться в судейскую работу? Практически на каждом соревновании, на котором я нахожусь, и не только в качестве гостя, а в качестве именно руководителя, когда я приезжаю своей командой, с молодежной сборной или со взрослой, да, я практически всегда кричу и не знаю, не могу остаться равнодушным, особенно в те моменты, когда идет несправедливость. Да вас же так перестанут приглашать скоро. Я же покричу, потом извинюсь же. Это нормально. У меня тренер всю жизнь кричал за меня и ругался со всеми, и кидал кубики, и высказывал. Но это тренерская работа, он должен быть, он за своего ученика. А я как в роли товарища, друга в одном зале тренируемся, я бывает неравнодушен. Бывает, когда именно я понимаю, что спорные ситуации где-то это, а когда, допустим, я вижу, что, допустим, ситуация нормальная, и зачем я буду лишний раз кричать, пылить. Если мы вернемся к событиям сегодняшнего дня, к первенству России памяти Бормана, то проходит впервые весной. Обычно соревнования всегда проводятся осенью, если вы, конечно, помните. Да, конечно. На этот раз их перенесли из-за предстоящего первенства мира, которое Уфа примет в августе этого года среди спортсменов до 21 года. Насколько престижно принимать эти соревнования? На моей памяти я в сборную с 95-го года попал, по 2019. Я не помню, чтобы проводили первенство мира или Европы именно в России. Да, были чемпионаты Европы, были чемпионаты мира, которые проходили в Москве, в Каспийске там было. А то, что именно по молодежи, это, я считаю, очень престижно. И престижно, что он проходит в России, и престижно, что он проходит в Башкирии. Дай бог, чтобы в сборной команды России попали представители Башкирии, чтобы можно было за кого-то болеть. И поэтому это очень действительно такой толчок будет. Представляете, сюда приедут все страны. Чемпионаты мира, это приедут все страны, это делегации, это спортсмены, это пресса, это все будет освещать, все будут говорить, это же будут смотреть, тем более в августе будет лето, все будут посмотреть город, как он красиво, какой он на себя представляет, это экскурсии, это вложение, инвестиции, скажем так, туристы приедут, что-то купят, это же плюс для Башкирии, не только для страны, допустим, это в Москве прошло, все Москва, да, а, допустим, Башкирия же, когда они еще попадут в этот прекрасный город? Если говорить о спортсменах до 21 года, о борцах, какая задача стоит перед ними? Что самое главное для участников первенства мира? Задача максимальная. Выиграть, доказать, и чтобы гимн России звучал, чтобы флаг веялся. Это же приятно, когда ты стоишь дома, в стенах, да, и за тебя болеет, скажем, вся страна. Это же все-таки это будут вещать, и тем более, если это будет спортсмены Башкирии в родных стенах, я считаю, что это вообще очень на всю жизнь запомнится. Возможно, эта память будет такая, что пройдут десятилетия, да, и он вспомнит, что я стал чемпионом мира именно в родной республике, в России. Я защищал честь и все. Поэтому это очень, так знаете, будет памятный момент. Я всегда мечтал
выиграть чемпионат, когда проходит в России. Но не получалось никогда. Почему-то были какие-то моменты, всегда там где-то или третий, или второй. А вот вам не кажется, что это, наоборот, ответственность дополнительная, которая давит? С одной стороны, это ответственность. Ну, а для кого-то, наоборот, скажешь, родные стены помогают, все дома, все родное, там, не надо никуда ехать, готовимся на родине, готовится, последний сбор будет приходить в России, далеко лететь не нужно, пересадки, переезды, там, питание свое же родное, кто-то захочет там башкирской колбасы или еще что-нибудь. Поэтому это, с одной стороны, плюс, а с другой стороны, да, ответственность, но любые соревнования – это ответственность. Планируются в этот ваш приезд какие-то мастер-классы или пока нет? Если руководство попросит, я всегда за. У меня форма всегда с собой, и показать мастер-класс, в последнее время я только езжу по городам и показываю мастер-классы для того, чтобы ребята воочию увидели, а возможно кто-то что-то записал, взял себе на заметку, да, и возможно какой-то мальчишка с какой-то деревни, да, возможно, пойдет по моим стопам и, возможно, что-то из моих приемов возьмет себе. Вы считаете, от таких мастер-классов есть эффект? Я думаю, эффект есть, потому что в свое время у нас не было такой возможности, к нам не приезжали. Ну и не было раньше видео, потом оно появилось, мы смотрели все по соревнованиям. А сейчас, допустим, можно приехать, допустим, и пообщаться, спросить. Там, а вот как вот, есть же такие моменты, показать прием это одно, нужно же еще же покопаться в тонкостях. И есть возможность поговорить с человеком, рассказать, а как вы, какие упражнения для этого нужно, чтобы, допустим, делать то-то, то-то. И человек может рассказать, я делал вот так-то. И он уже берет на заметку и говорит, а возможно, я вот этого не делал, надо если поделать, значит, у меня тоже будет получаться. Вы со своих олимпийских высот спускаетесь до таких юношей, которым объясняете такие моменты? Я тоже был юноша. Я тоже смотрел на тех людей в пиджаках, которые стояли с таким вот открытым ртом, да, и мечтал оказаться там. Мечта сбылась, теперь я стою в президиуме, ездю почетным гостем, а те мальчишки, которые сейчас борются на соревнованиях, да, я думаю, они мечтают не меньше моего, потому что у любого спортсмена, занимающего греко-римской борьбой, должна быть мечта. А мечта какая у нас? Стать олимпийским чемпионом. Конечно, не всем это удается, но, по крайней мере, пройти этот путь жизненный и попытаться, чтобы потом в жизни, когда ты сидишь уже, и там уже прошли года, и ты говоришь, да, я попробовал, у меня не получилось, но я попробовал. Самое обидное, когда ты будешь сидеть и говорит, а я ведь мог. А ему скажут, ну а кто тебе не давал? Ну, я туда ушел, туда ушел. Вот чтобы этого не было, обиды на жизнь. Пробуйте, ребята. Спасибо большое, Алексей Владимирович, что за такое интервью, насыщенное, как обычно, очень позитивное, оптимистичное. Теперь уже увидимся в Центре спортивной подготовки на первенстве России. Да. Спасибо большое. Я напомню, мы говорили о проходящем в эти дни в столице Башкортостана первенстве России по греко-римской борьбе памяти Бормана, заслуженного тренера Советского Союза. Спасибо, что были с нами. Любите спорт и будьте здоровы.